The Merciful Servant и Ми-Радио представляют дьявольские символы, колдовство и технологии. Из серии «Джинны». Почитайте о колдовстве и эпохе Просвещения. Все эти ученые были колдунами, они все занимались черной магией. Вы читали о Фрэнсисе Бэконе? Я только что прочел его биографию. Она называется «Знание – сила. Колдовство и создание современной науки». Фрэнсис Бэкон читал все эти колдовские книги. Артур Си Кларк – великий технолог. На его счету больше всего патентов, по которым запустили космические спутники. Послушайте его интервью на BBC 1961 года, в котором он предсказал интернет, предсказал мобильные телефоны, он предсказал СМС-ки. Он сказал, что к 2000 году у людей будут ручные устройства, которые позволят им разговаривать с кем угодно и где угодно. У себя дома человек будет иметь, если не такой большой компьютер, то, по крайней мере, некую консоль, через которую он сможет связываться с находящимся неподалеку компьютером и получать всю нужную ему повседневную информацию. Например, выписка из банка, билеты в театр, любую требуемую информацию. И это будет в некой компактной форме, в его собственном доме. Артур Си Кларк говорил о 3 законах технологического прогресса. Один из них гласит, что любая технология не является развитой, пока отличима от магии. Поэтому я не знаю, я не противник технологий. Я же сейчас использую микрофон. Я не против всяких инноваций. Но все это преклонение перед технологиями мне кажется довольно глупым. Эта книга датируется 15 веком. В ней есть изображение дьявола. Раньше примерно так же его иногда изображали мусульмане. Но я хочу, чтобы вы взглянули на его руки. Вы видите этот жест. Я не хочу сам его показывать, а то какой-нибудь шутник сделает из этих кадров ролик и наложит меня на такое изображение. Это дьявольский жест. Не показывайте его. Дети после просмотра мультфильма про Спайдермена хотят показывать этот жест, потому что он это делает. А мы не хотим быть Человеком-пауком. Мы хотим быть просто человеком, без всякой там паутины. Человеком. Все эти знаки, в том числе этот, который я не стал показывать, мусульмане не должны использовать такие жесты, которые на самом деле связаны с колдовством. Все эти жесты магические. Наша религия не содержит символов. Даже полумесяц со звездой — это всего лишь историческая, сельджукская традиция. У пророка, саллаллаху алейхи вассалям, не было символов. Это одно из чудес нашей религии. Итак, этот символ весьма важный. Сейчас это то, что почитают сатанисты. Вот так называемый Бафомет. Его обычно изображают бесполым, то есть соединяющим в себе свойства мужского и женского пола. Эти изображения содержат еще один жест. Вы видите? Они считают, что 11 — это число дьявола, потому что единица рядом с единицей. В своей нумерологии они часто используют это число. Они любят кратные 11 числа — 22, 33, 66. Имам Аль-Газали говорил, что колдунам известны тайны чисел, поэтому они применяют их в своей магии. Наводя порчу на пророка, саллаллаху алейхи вассалям, они использовали 11 узелков. Последние 2 суры Корана, известные как Аль-Муаввизатайн, защитные, в сумме содержат 11 аятов и защищают от их колдовства. Друзья, это все реально. Я не выдумываю. Это все на самом деле. Хотите верьте, хотите нет. Если вы не верите, это ваше дело, но это все реальные вещи. Колдовство существует в нашем мире, и люди занимаются этим. Одна из практик — это воздействие через глаза. Соблазнение посредством телевидения и зрелищ. Вот, например, певица Мадонна, изображающая Бафомета, потому что она одна из них. Она нумеролог. Она занимается нумерологией. А вот Леди Гага, которая у всех на слуху. Люди говорят мне: «О, у тебя столько подписчиков в Твиттере». А я даже не знал. Я твитнул-то 1 раз, и потом пожалел об этом. Я отвечаю им: это ничего не значит.
У Леди Гага десятки миллионов фолловеров. Так что у дьявола довольно много читателей в Твиттере. Но это ничего не значит. Мы хотим читать Бога. Мы хотим, чтобы ангелы были нашими фолловерами, довольными нами, радующимися тому, чем мы занимаемся. Теперь диснеевская «Малефисента». Раньше они делали фильмы, где колдуньи изображались как зло, а теперь они придумали этот привлекательный образ. Это фитна. Сейчас они стали такими красивыми, а ведь раньше их изображали старыми ведьмами. Нас постепенно переучивают. Они берут ту, которую многие люди считают красивой женщиной, и надевают на нее маску Бафомета. И вот зло уже стало таким заманчивым. Они постепенно завладевают умами. Что же это? Почему они это делают? Зачем ты надела рога? Мы же люди, а не демоны. И потом вы видите эти жесты. Почему они используют эти символы? А теперь об этом человеке по фамилии Лавей. Антон Лавей учредил церковь сатаны. Он написал сатанинскую Библию. И он объяснил все эти символы. Что означают все эти знаки, которые вы видели в том изображении дьявола? Этот человек сказал, что тот знак – символ проклятия, дьявольского проклятия. Таким образом, они насылают проклятие на людей. Я понял, но что вы делаете? Я благословляю аудиторию. Не думаю, что они оценят это. Они это отвергают. Они думали, что это было проклятие. Хотите, чтобы я показал им, как это работает? Знак проклятия? Совсем по-другому. Нет, не на вас. Не на эту аудиторию. Разница в том, что... Цельтесь вон в тот красный огонек. Это жест в форме рогов. Знак проклятия. Два разведенных пальца. Они смотрятся так, будто между ними пальнули из дробовика. Я всегда представлял себе, что если встречу дьявола, у него будут грязные ногти. Нет, это не так. Именно так. Очень грязные ногти на руках. Окей, этот жест в форме рогов, и что дальше? Это все? Есть и другие жесты. Какие? Один из них вот этот. 3 разведенных пальца. Чума на тебя. В средние века использовали этот знак. А вы опасный человек. И еще есть люди, которые на рок-концертах показывают этот жест, думая, что это круто. Мэрилин Мэнсон, последователь Антона Лавей. На его концерты ходят десятки тысяч людей, где он открыто призывает их отречься от Бога. Открыто. Он говорит: «Я хочу, чтобы сегодня вы все отвергли Бога», и они делают это. Все это реальные вещи. Он привержен этой идее. Он один из патриархов церкви сатаны. И они используют эту музыку. Потому что такая музыка, фитна, она завлекает, затягивает, она нравится тебе. Вот так он выглядел, когда был ребенком. Вот еще один из их знаков. Они используют эти астрологические символы. Вот он на сцене. А вот так выглядит обложка одного из альбомов «Битлз». Возможно, потому что Джон Леннон активно интересовался магией. Он был последователем Алистера Кроули, колдуна, который имел огромное влияние на западную цивилизацию. Кроули был одним из тех тайных властителей умов, и они его последователи. Вот они в белых халатах, с куклами, предположительно изображающими жертвы абортов. Сейчас такие изображения уже не впечатляют западного жителя, но в те времена это был настоящий шок. И Битлз выбрали это изображение для своей обложки, возможно, потому что ратовали за секс без обязательств, который неизбежно влечет за собой нежелательную беременность и аборты. И это происки дьявола. Вот как он подчиняет людей. Поэтому Аллах говорит: «Не убивайте своих детей из страха бедности». А потом: «Не прелюбодействуйте, после чего вы захотите убить ваших детей». Там они показывают этот жест. Видите, это еще один символ. И хотя многим он известен как знак «Окей», на самом деле это демонический знак, не что иное, как 3 шестерки.